Однією з непохитних основ життя християнина є віра в Бога. Релігійні погляди оберігаються та передаються від батьків дітям. Чи може протягом життя християнин змінити свої релігійні погляди та що з цього приводу говорить слово Боже? Запитаємо про це у пастора під час духовного сніданку. Сьогодні в нашій студії з нами служитель церкви Олександр Пролінський. Доброго ранку вам, Олександре. Доброго ранку. Сьогодні хотілося б поговорити взагалі, ну, часто виникає таке питання: чи можна змінювати віру? Про це хотілося б поговорити, взагалі, що з цього приводу говорить Біблія. Але спочатку, я думаю, варто розібратися, чому в світі стільки багато церков. Ви знаєте, скільки в мірі людей, стільки Может быть, мыслей, может быть, да, может быть, идей, может быть, направлений, и, естественно, может быть, и верований, да, почему? Потому что нельзя сказать, даже два одинаковых человека, которые прожили всю жизнь вместе, и то могут иметь какие-то различные взгляды, потому что в этом проявлении любви Божией, да, в этом свобода, выражение свободы, которую мы получили так же, как в дар от Господа. Почему так много э, религий? Ну, я хочу сказать о том, что в, в, мы должны понимать, что здесь, на Земле, где царит еще грех, есть люди, которые с чем-то не согласны, есть люди, которые обижаются. С другой стороны, есть тот, кто заинтересован, это дьявол, в том, чтобы люди делились, делились и делились, да? чтобы между ними не было ни взаимопонимания, ни единства. Потому что когда ты разделяешь, mm -hmm. разделяешь и да, Мы знаем эту такую пословицу, поговорку. Ну, але все ж таки серед цих усіх церков, ну, їх, я не знаю, их просто тысячи уже, різні деноминації, конфесії, серед них все ж таки, мені здається, якась одна має бути вірною, такою правильною. ну, видите, я хочу сказать о том, что в Священном Писании Бог через Слово Свое открыл нам признаки, да, этой истинной церкви, подлинной церкви. И всякие, кто... Да, и всякие Вот почему поревнять, что вот эта церковь правильна, а вот эта церковь неправильна? Цим можно верить, а ось цим верить ну, не можно. Знаете, каждый кулик будет хвалить свое болото. Да, <laughs> <Поэтому> каждый будет, <laughs> будет, перетягивать, будет да, на, на, себя. Себе. Я хотел бы сегодня предложить то, что я, возможно, пережил, то, что через что я прошел, через что прошли мои, может быть, родители, дедушка, бабушка и так далее. Я хотел бы предложить, чтобы каждый человек, который пытается что-то искать, обратил свое внимание на Библию, на Слово Божие, потому что оно приведет человека как раз к открытию, к пониманию истины и к определению, какая же церковь истина. К сожалению, сегодня многие церкви или деноминации, они отбрасывают те или иные части Священного Писания. Мы должны понимать, что Библия — это целостная, Откровение Божие, для челов... Откровение Божие для человека. Угу. Поэтому мы не можем сегодня говорить, вот Ветхий Завет — он для евреев, Новый Завет — он для нас, для христиан, к примеру. И если есть эти предпосылки, значит, мы должны задуматься. А почему? Потому что у Биб... через всю Библию проходит вот этой красной линией удивительный план спасения, который Бог осуществляет в жизни нашей земли, угу. в жизни отдельного человека. Поэтому стоит исследовать Библию. Начать исследовать ее смиренно, отбросив предрассудки, отбросив традиции. Я сегодня тем людям, которые говорят о том, что я не буду или я не предам э, моих родителей, моих предков, Веровы. дедушек, бабушек, и их верования и так далее. Я говорю: тогда стоит отказаться от автомобиля, от компьютера и так далее. Потому что бабушка и дедушка, может быть, или прабабушка, прадедушка, не пользовались телефоном, не пользовались электрическим, не пользовались всеми благами. С другой стороны, тогда, получается, надо отбросить и медицину, потому что сегодня есть достижения и когда мы говорим о болезни, когда человек заболел, то мы пытаемся использовать самые современные методы средства для того, чтобы излечиться или получить освобождение от чего-то. Надо тогда вот травкой там или хотя я еще я не адресаю травки но Созумело. вот вот эти Созумело. эти, эти, не, эти не моменты методы, и методы. когда когда мы говорим сегодня о и о верованиях да, то мы должны э, вера убеждение вера это не что-то такое статичное угу. да, это динамичное это то что развивается и когда как развивается наука как, как мы открываем что-то да люди раньше верили что земля там на китах Плоска. на черепахах угу. на слонах и так далее и что она плоская да, но когда оби, хотя Библия говорила об обратном, Библия как раз и говорила, что не она. Надо следить Библию, то мы так и говорили, совершенно так? верно. А Библия как раз подтверждает некоторые моменты, поэтому и когда человек кто-то кто смиренно будет исследовать Слово Божие, он для себя откроет, Вы, значит, где, так? Истина, где истина и где истинная Церковь. Ну, э, зрозуміло. Але є такая така думка, я не одного разу чув, що принципі, не важно, яку ти церкву відвідуєш. Просто це такі різні шляхи до Бога. І не важливо, яким ти шляхом ідеш до Бога, головне, щоб ти був з Богом. І яка різниця, до якої яку церкву відвідувати? Чи можете ви з цим погодитися? Чи все ж таки Біблія щось говорить по іншому? Не согласен з этим. Тому що, якщо може бути щось ложне, може бути щось неправильне, це равнозначно чи равносильно, тому когда ми заходимо в ліс і ми на один градус в початку нашого пути збились. Значить, в конечному результаті ми що? Не попадем. Mm -hmm. А мы, Священное Писание, говорит о том, что вскоре наш Господь, Спаситель Иисус Христос, придет для того, чтобы установить Твое Свое Царство, и туда Он возьмет искренних, да, преданных Ему, которые соблюдали Его заповеди, которые своей жизнью подтверждали Слово Божие, авторитет Слова Божьего и э, открывали миру Иисуса Христа. А если человек что-то неправильное делал, да, имел какие-то какие неправильные убеждения, верования или, может быть, поддерживал какое-то суеверие, он просто, я еще раз говорю, просто промахнется, да, или попадет мимо, и это будет большим-большим разочарованием. Ну, а еще люди Не знала, от вона не знала, вона все життя проходила, ну, візьмемо так, в неправильну церкву, яка не є Божою. І а вона, я не знаю, ну, от раніше було ж таке, що люди не вміли читати навіть на нашій території, і вони не могли читати Біблію. Як їх навчили, так вони відвідували цю церкву для, таких, Це все, все для таких людей є надіжда. Бог не буде спасати церкву якусь церковну, Бог буде спасати непосредственно человека, да, І Бог судить. этого человека будет согласно тех знаний, которые он получил. Сегодня угу. очень много людей, которые говорят: ничего, ничего не говори, я не хочу знать для того, чтобы не нести ответственности, для того, чтобы не отвечать. Вот это вот проблема, вот это вот проблема, это проблема этого человека, потому что он тогда может быть навсегда отвергнет или спасение, или какие-то благословения, он может потерять что-то, да, и лишиться чего-то, лишиться какой-то радости, лишиться какой-то надежды, которая которые он мог бы поделиться с другими людьми, поэтому говори сегодня мы должны понимать, что тот уровень знаний, который я имею, надо не закапывать, а надо развивать. А развитие это тогда, когда мы исследуем, когда мы не останавливаемся на достигнутом, когда мы ищем. И это обогащает наше знания, это э, обогащает и улучшает знания нашего Бога. И тогда, естественно, мы не, не, не будем обмануты, потому что много людей сегодня живут в вот этом таком иллюзорном мире мире, в мире, где много обманов, где много суеверий. Да? Кто-то сказал, я где-то слышал, так друг, мой, у тебя есть Библия, она сегодня доступна, ты грамотный, ты умеешь читать, читай ее, как с теми, кто в прошлом. А мы не знаем, но я убежден, что Бог милостив. Но и если ты не бутыл. знал чего-то, Бог с тебя не спросит за то, что ты не знал. Да? Угу. Он будет спрашивать тебя за то, что ты знал. А если мне было дано знание, если Бог мне открыл сегодня истину, если Бог мне... Э, предоставил возможности, а я этими, этими возможностями пренебрегал, тогда уже я не смогу никого обвинять, как, как, кроме сам себя, за то, что я не воспользовался возможностью. Ну, мне кажется, что у глядачів нашего телеканала, взагалі, вообще... Ну якби Вони знають все. ну Якщо вони уважно слухають, тому, тому що е, в, на каналі Надія відкриваються от основні біблійні істини, яким потрібно все ж таки слідувати, так? Да. Я розумію. І е, якщо людина не слідує за ним, а живе якось по-іншому, то виходить, що е, вона не тим шляхом іде. Виходить, що так. Да. Е, тобто, е, що робити людині, яка, можливо, е, відвідує якусь церкву? Але можливо дивлячись телеканал Надія, досліджуючи в той же час Біблію, тому що ну обов'язково потрібно, як ви сказали, це не, не телеканал, навіть критерія, а Біблія ну, все да, ж таки, да. таки так? Е, ось, е, И она понимает, что та церковь, в которой она находится сейчас, она не относится, ну, не относится с Библией. И некоторые моменты не узгодживается. с ней. Что делать такой люди? Я хочу сказать, знаете, у меня есть такая надежда, что этих людей, если они любят Господа, Бог обязательно выведет из тех церквей, которые, может быть, заблуждаются. Но же и... и... там друзья, там, я не знаю, знакомые, родичи? Я хочу сказать, что, видите, мы должны понимать, что рано или поздно, наступит этот момент в жизни каждого человека, когда нам надо будет определиться, или мы с Богом, или мы с друзьями, угу. или мы там с какими-то вот такими, может быть, забубонами, традициями нашими неправильными какими-то убеждениями. Каждый человек на нашей земле живущий или живший, вот он уже сделал или должен будет сделать этот выбор, или с Богом, угу. или против Бога. Поэтому тот, кто искренне любит Господа, тот, кто верит Ему, тот, кто желает следовать за Ним, он сделает этот выбор, и он вы. Из Вавилона. Он вы... Библия говорит о том, что э, Бог выведет этих людей из Вавилона. Вавилон это, как мы говорим, образный, да, такой э, собирательный момент, который говорит о заблуждениях, да, о проблемах, mm -hmm. которые там есть. Может быть, о вот, э, суевериях, которые связ... связаны mm -hmm. с, с верованием, с убеждениями и так далее. Поэтому Господь выведет. И я искренне я верю в это и в этом убежден. Потому mm -hmm. что Библия как раз подтверждает то, что э, искренне ищущий Господь никогда не оставит э, в заблуждении. Он mm -hmm. поможет им, он откроется. Я хочу сказать о том, что э, для меня вот ну, пример моих, может быть, предков, хотя это, может быть, было давно, mm -hmm. и я не был свидетелем этого, но мои прапрадедушка и прабабушка, они были искренними людьми, они любили Господа. И когда они исследовали Библию, они начали задавать очень-очень много вопросов. И когда они с этими вопросами обратились э, к... К пастору, к священнику, там, где в той церкви, где они были, он не мог ответить им, они начали молиться. И Господь послал им их людей, таких людей, которые ответили на те вопросы, которые возникли у них при исследовании Слова Божьего. Поэтому пускай наши телезрители сегодня, да, они не останавливаются на достигнутом, да, но они ищут. И я, я еще раз говорю, Іскренно віруючий Господь виведе, то надкроє тим і е, вони будуть спасені, вони присутняться кісті на Угу. Дійсно, гарна така думка. Звичайно, це непросто зробити, тому що тут вже ну, все життя можливо склалося, і вже роками, можливо, людина, і вона бачить, що десь в чомусь з Біблією немає от, спільного, але потрібно зробити цей крок. Вітя, я хочу, говорить, якщо сьогодні у нас починається проблема зі здоров'ям, це вопрос життя і смерті, то люди. Они отказываются от своих привычек традиции. и традиций, да. Почему? Потому что они понимают, что это ведет, к сожалению, к смерти, да. Это это не, не несет здоровья, это не несет благословения, это, наоборот, проклятие и нечто подобное произойдет с любым человеком, когда У -у -у. он должен будет сделать выбор. Здравствуй, Дякую, Александра, за гарную разговору. Важливо це розуміти, і важливо не боятися зробити цей крок. Головне, дійсно, щоб бути вірним Господу і вірним тому, що Біблія, в принципі, пише. Дякую за гарну розмову. Я хочу звернутися до наших глядачів, друзі. Якщо ви дійсно в пошуках істинної церкви, якщо ви дійсно шукаєте, як бути більш ближчим до Бога, як ближче і краще зрозуміти Його і виконувати все ж його волю. Ви можете зателефонувати до нас за номером 0800 30 20 20. Наші оператори обов'язково допоможуть вам в цьому питанні, можуть помолитися з вами. Якщо у вас залишилися запитання, ви також можете телефонувати нам, і наші священнослужителі готові відповісти на всі ці запитання, щоб допомогти вам знайти все ж таки правильний шлях, правильний шлях до Господа і до його спасіння, до його істинної церкви. Телефонуйте. Ми чекаємо ваших дзвінків. А зараз у нас до речі. Пауза, вы можете это сделать під час но потом потім к нам, потому что що приготовили приготували для еще ще интересного.